Рассмотрим, как во Fusion 360 построить зубчатое колесо. Для этого мы воспользуемся стандартным плагином, который называется Spudger. Для этого в новом интерфейсе переходим во вкладку Tool, находим группу Add-ins и выбираем параметр Script and Add-ins. В диалоговом окне прокручиваемся в нижнюю часть и выбираем синеньким цветом значок Spudger. Нажимаем кнопочку запуска Run. Открывается диалоговое окно, в котором есть небольшая подсказка параметров зубчатого колеса. Во-первых, выбирается стандарт, в котором мы работаем, метрический или английская система. Мы выбираем метрическую систему. Дальше здесь продемонстрированы следующие параметры. Hole диаметр. Диаметр отверстия центрального, который можно задавать. Pitch диаметр. Это делительный диаметр, который задавать невозможно, потому что он высчитывается относительно основного диаметра. Значит, параметр pressure angle – это дословный перевод угол давления. На самом деле этот угол показывает направление, нормальное к профилю зуба. Есть три значения по умолчанию, которые здесь заданы – 20, 25 и 14,5. Ну и пользовательское значение, если это необходимо. Например, строим с углом 14,5 зубчатое колесо. Еще раз запускаем данный плагин и, допустим, ставим параметр 25 градусов с остальными идентичными показателями. Построив на одном месте два колеса, мы с вами можем увидеть, как в зависимости от угла меняется профиль зубчатого колеса. Следующий параметр — количество зубьев, number of teeth, ну, соответственно, задает количество зубьев. Backslash — в данном случае параметр допуска между колесами, то есть нулевой параметр, он для 3D принтинга возможно и недостижим там, но как бы по умолчанию он здесь задается. Roof Fillet Radius. Радиус скругления впадин зубьев. Опять-таки есть на изображении. И параметр Jar Thickness. Это толщина зубчатого колеса. В зависимости, например, от количества зубьев, мы с вами можем поменять pitch диаметр, делительный диаметр. Вот при 12 это 150, при 24 это, например, 300 мм. В общих чертах вот таким вот образом создается с помощью данного простого модуля зубчатые колеса в Fusion 360. Благодарю за внимание. До свидания.